Трошки раніше ніж обіцяли, нам вдалося зв'язатися із Романом Шевченком, фінансовим аналітиком, з яким зараз будемо говорити про сьогоднішній україно німецький економічний форум. Пане Романе, вас вітаю да, Доброго ранку. Тож сьогодні фактично Україна буде презентувати свою привабливість для інвесторів. Як вважаєте, які у нас є плюси? чим можемо заманити сюди а, гроші, скажімо так, із світу, і які мінуси? Чи варто їх приховувати? Чи можливо світ про них прекрасно знає? Чи можуть вони а, нам перешкоджати у діяльності? Ну смотрите, на самом деле, як плюсів, так і мінусів достаточно много. Я хочу отметить именно те сектора экономики, в которые, в принципе, на сегодняшний день наиболее инвестиционно привлекательны. В первую очередь, ну, естественно, это аграрный сектор, который, в принципе, Европа больше всего любит. Если мы рассмотрим приток инвестиций за предыдущие годы, то европейские компании в большей степени инвестировали именно в аграрный сектор, и он достаточно перспективный на самом деле. Также хочу отметить то, что именно на этот форум очень много компаний зарегистрировалось именно инвесторов, инвестиционные, которые направлены или нацелены, как минимум, скажем так, на банковский сектор, на финансовый сектор. То есть это инвестиционная компания также. Поэтому мы отмечаем экономический сектор. Во вторую очередь, или уже даже, скажем, в третью, хочу отметить это энергетический сектор. Но этот сектор, скорее всего, один из наиболее проблемных в Украине. Почему? Потому что необходима достаточно серьезная реформа именно в этом секторе. Ну и а также, конечно, мы отметим и машиностроительный, и промышленный сектор. Но они уже идут как бы как на третьем, четвертом плане. Но есть две очень большие, или так скажем, структурные проблемы, структурные преграды перед тем, как приходить к зарубежным инвестициям в страну. Это законодательная база и это коррупция. если же первый вопрос бути рішом, то законодательна база є а, скажіть. Ви назвали дві такі негативні причини? До третьої не можна віднести війну? Чи може дійсно війна в країні АТО й це офіційно називається? А чи може це запобігти зовнішнім інвестиціям саме в нашу державу? Естественно, этот фактор исключить никак нельзя, его никто не исключает, и это один из наиболее таких явных факторов, о котором, в принципе, я даже не думаю, что есть смысл говорить, потому что это такое большое пятно на нашей экономике. Это тот фактор, который виден абсолютно всем. Но есть более скрытые факторы, да, которые, на которые необходимо, на которых необходимо сделать акцент. Вот именно в этот момент я и отмечаю как законодательную базу, так и коррупцию. Если мы меняем законодательную базу, если мы проводим очень серьезную реформу в законодательной базе, это убирает автоматически вторую проблему коррупцию. Если же у нас вот эти два фактора будут аннулированы, ну и естественно, в первую очередь, если у нас заканчивается, скажем так, фаза АТО, да, гибридная война, как ее еще называют, то естественно мы с вами сможем увидеть достаточно неплохой приток инвестиций. Чем можно вот сказать, только... что этот форум имеет надежду стать успешным в связи с, с этим перемирием на Донбассе, что фактично сейчас вот тревает? Смотрите, я вам скажу лишь то, что при, ожидаемом, при ожидаемой регистрации порядка 300 компаний, крупных компаний, мы уже на сегодняшний день, точнее даже еще на вчерашний день, видели регистрацию уже более 600 компаний. Тож ми бачимо достаточно високий інтерес. А в чому в чому причина інтересу іноземних інвесторів поясніть для наших телеглядачів до країни, в якій йде війна? Тобто, не дивлячись ні на що світ ще не втрачає надію, те, що Україна є потенціал. Правильно потенціал є. Я просто вам об'ясню одну просту причину. чому такий великий інтерес от уже буквально зараз, за останні два роки кратно скоротились і інвестиції в Україну. Поэтому те инвесторы, которые вышли буквально там в 2013-2014 годах, они сейчас планируют вернуться. Потому что есть некое перемирие, есть некие перспективы на окончание вот этого военного процесса. Поэтому и увеличивается, естественно, интерес.